За нашими участками вырубили лес и вывезли весь торф. С никто не объясняет. Если у нас очень много участников АТО, отдайте людям эту землю, пусть они здесь строятся, живут прекрасное место, есть все коммуникации, газ, вода. Но объясните, что здесь будет. Я сегодня была на приеме у мэра города, присутствовал мэр, присутствовал зам. Я задала им вопрос, объясните, что здесь планируют строить, он мне ничего не ответил. Ну, аргументировал, что не знает. Или... Не знает, сказал, что не знает. Хотя по плану здесь рекреационная зона. Я думаю, если бы дали участки жителям Нурпеня, они были бы довольны, потому что здесь неплохое место. Каждую весну к нам прилетала Аист У нас так много детей, вот здесь у Сережа четверо. Там очень... Мы так радовались, прилетали, утки гнездились, соловей пел, кукушка. А сейчас у нас каменные глыбы. У нас же Ирпень, город здоровья. Ну я понимаю, если бы выровняли тут, убрали, посадили деревья. Ну так я посажу деревья, их приеду эскаватором. Посносили и все. Вся работа. Я еще не удивляюсь, как у меня эта верба тут сохранилась, как они ее не, не сняли. Потому что у соседей там вдоль забора, все, все молодые деревья убрали. отступить хоть чуть-чуть, вот это он все уберет и под самые заборы заберет торф. Вот так. И будет тут опять мусорник. Ну а был просто торф, а, да, это получается от Ну здесь лес был. Здесь были у людей огороды, здесь красились сена. Заваливают тут. Ну то есть торф выкапывают и мусором закапывают просто? Да. Кому это нужно? Это, что так и было да тут тоже гадюшник подавит. не у ну, а люди огороды раз, были из огородов вся были. вода уходит Какой же был гадюшник здесь был лес пока не начали торгую гадюшник ну то есть у людей под огородами делать помойку это нормально Тебе даже смотри. Где-то накопали. Раз. Накопали. Тут уже все.